здесь, чтобы было свободное тело. Сразу начинает двигаться. Дальше. Различные э, всякие э, движения да, в воде. Выполаскивание ребенка. <решили> <решили> Выполаскивание ребенка. <решили>. Когда есть контакт по всей коже с водой то есть динамическое воздействие воды, потоки воды. Это тоже, конечно, стимулирует мышечную активность и стимулирует движение. Ага. Дальше нужно нажать на специальные точечки. Какие точечки мы можем нажимать, чтобы ребенок двигался? Что мы нажимаем? Вот тут. Повернись, пожалуйста. Повернись

Дальше, когда мы, э, э, например, большим пальчиком берем палочку, вот так вот по раз начинается тоже. Так. так, когда мы берем, э, даем свои пальчики, даем возможность схватиться за пальчики и все остальное отпускаем. То есть есть много техник, которые позволяют ребенку осваивать движение и координироваться в воде. Конечно, мы знаем и помним основные рефлексы ребенка, которые у него есть, и на ну, эти рефлексы опираемся. Какие есть рефлексы? Задержки дыхания. Задержки дыхания. Точно, есть рефлекс задержки дыхания. Как только вода попадает сюда в область носа, у ребенка мгновенно задерживается дыхание. И это удивительно, у нас так нет, у детей невероятная скорость. Примерно такая скорость, как у нас для глаза скорость. Ну, для глаза у них нет этого. У детей, понимаете, да, если там муха летит в глаз, она просто летит сюда и все. Мы моргнем. Мы успеем моргнуть, а ребенок не успеет. Но такая же скорость, как у нас скорость реакции глаза века, у них скорость вот здесь на задержку дыхания. А у нас нет. То есть это очень важный рефлекс для ребенка. Но он у него есть, и поэтому мы можем легко на да, этот рефлекс опираться. Конечно, мы часто очень говорим, что делаем с ребенком специальную такую, поддержку для ныряния. Мы говорим ему голосом громко, раз, два, три, ныряй, и он усваивает, что это команда. После этого мы часто еще дуем в носик. Раз, два, три, четыре, после этого можно подводить. И ребенок захочет вдохнуть только после того, как вот здесь уйдет вода. Поэтому, когда ребенок выныривает, еще капельки стекают, он не вдыхает. Когда капельки стекли, он выдыхает. Ну, наверное, поэтому они парк начинают, но он тоже выдохнули. сначала такая тишина. Угу. Дальше. Есть рефлекс хватательный. Вот это. Хватательный рефлекс. Ручки склонны хватать. Да? Нет. Когда ручки хватают, то мы можем это использовать для того, чтобы, во-первых, давать ему пальчики ребенку и как-то его там в водичке полоскать. Во-вторых, мы можем использовать этот рефлекс для того, чтобы катать детей на спину. Это, это особенно важная часть в раннем плавании. Особенно важная часть. Сейчас я нарисую вам ну, перспективу, чтобы вы поняли. Есть идея, есть идея такая, которая следует, наверное, из технократической цивилизации, что есть ну, определенные действия, step by step можно научить чему-то человека. Да, часто взрослым людям действительно нужно степ бай степ один навык, второй навык, третий, и потом это все можно собрать вместе. Отдельно научиться, например, ходить, отдельно научиться делать макияж, отдельно научиться подбирать э, костюм, отдельно разобраться с ароматами, а потом выйти там куда-нибудь на пользу. да? Все по отдельности, собрать вместе. У ребенка так не получится. Ребенок не может по отдельности. Ребенок целый, целостный. У него происходит сразу все интегративно. Поэтому мы э, учим ребенка плавать именно таким интегративным, естественным способом. Сначала он хватается, значит, мы ему даем возможность хватать нас вот здесь. Э, обратите внимание, сейчас попробуйте двигнуть руку, а другой рукой вот здесь вот пощупаете. Здесь у вас есть прекрасная рацепта. Надо чудесная зацепы. Ну вот здесь есть если Вот. Здесь есть зацепка. Вот это очень классная зацепка, видите? За нее легко зацепиться. Вот это чудесная зацепка. А вот так это не зацепка, так и не зацепиться. Если у нас вытянуты вперед руки, ребенку очень легко зацепиться. Можно спросить, а как вообще вот, очень многие дети, которые у нас группе, они вообще не хотят цепляться? Дети у так... Придержанка. Мы зараньше эту другую сторону. Да-да-да. Вот, вот я, я просто показываю перспективу, да, что здесь есть зацепа, и ребенок может за это хорошо цепляться. Мы начнем с того, что используем рефлекс цепляния ребенка цыпляни, и научим его здесь плавать у нас на спине. Впоследствии ребенок захочет, в силу того, что разовьется, ну, где-то там в районе полтора года, два года разовьется его двигательная координированная активность, когда уже ручки и ножки будут стать. Знаю, это очень сложно сказать, и руки, и ноги. Да? Например, когда мы плывем, мы делаем, когда мы плывем я покажу, но спине брассам, да, плодом. Мы сделаем вот так. Опа! И опа, понятно? Вот это скоординировать для ребенка почти нереально, руки ноги. Ну, в возрасте там, до, до двух лет. Это очень сложно. Вот. Поэтому мы даже на ну, это не рассчитываем. Но в возрасте э, полтора-два года, когда уже эта скоординированность у него получается, ребенок захочет отпускать одну руку. И когда он ну, захочет отпускать одну руку, да, начнет координировать и эту руку с ногами. Сначала одну руку отпустил, потом поменял руки, потом он плывет сбоку, придерживаясь рукой за одно плечо, плывет сбоку, ага. держится и плывет. А потом отпускает эту руку и плывет сам. И это будет самое естественное и самое правильное обучение из рук плавания. Он таким образом всегда будет находиться рядом с мамой, в контакте с мамой. И будет плавать возле нас. Так учат плавать своих детей. Любые всякие млекопитающие. Э, э, Понятно, что дельфин, например, плывет с момента рождения. Он сам плывет, да? Однако он всегда плывет рядом с мамой. До того возраста, когда он будет готов к в делам. И если вдруг он забывает, что нужно подняться на поверхность и вдохнуть, то он может если он, давай не забывай защищать. как <laughs> <laughs> и так. А, Ника, например, поплыла, для, для нас это было совершенно, для меня это было совершенно удивительно, как она это взяла и сделала сама. Это, если бы это было в бассейне, я бы еще понял, но это было далеко в море. То есть она сначала научилась очень хорошо за меня держаться, грести себе, подгребать одной руку, и мы куда-то в море уплыли, наверное, метров сто от берега мы уплыли. Вот, развернулись, плыть к берегу. И тут эта девчонка, представляете, вот так вот, далеко в море, берет, отпускается, и хи-хи-хи, и плывет себе рядом со мной. я понимаю, что она чувствует себя совершенно в безопасности, что она балдеет и ей нравится, и я так немножко напрягся, думаю, блин, мы далеко все-таки от берега, сейчас там что-нибудь что будет делать, мне придется ее тащить, я не знаю, хватит ли у меня сил, вот. чтобы она не испугалась, ну, понятно, что мы не утонем, но может испугаться, Ладно. вот. но она совершенно не собиралась пугаться, и вот, была достаточно долго рядом со мной. Я хочу сказать, что Владик это делает постоянно, он говорит, мама, я хочу быть у тебя на спине, и когда я начинаю плыть, он тут же отпускает, идет ну, на дно и догребает для меня, чтобы быстренько меня сломить. То есть он сам, он делает mm -hmm. это, это специально. Конечно, конечно. То есть когда дети чувствуют безопасность, они будут легко и экспериментировать. И это то о чем я говорил, то что я хочу чтобы вы услышали и хорошо запомнили. Мы должны создать ребенку безопасное пространство для развития двигательной активности. начинается вообще активно самостоятельно лапы, что мы меньше имеешь какие-то дополнительные пигменты, как что проходило естественно. Мы вначале пробовали, раздеть на руки, глаз, потом мы поняли, что все это там только -то мешает. Спасибо за э, э, это. Есть разные технологии обучения плаванию детей. И часто мы видим э, инструкторов э, в других бассейнах, которые действительно много очень подпорок э, таких технократических дают ребенку. У нас получается, что э, вот для нас э, развитие ребенка это не очень естественный процесс. Это наш опыт и опыт моих людей, которые вместе с нами это делают, это технологии центра Мацепа. Например, э, у нас есть такое убеждение, что детская индустрия индустрия в основном направлена на то, чтобы помешать ребенку развиваться. Ну как фармакология направлена на то, чтобы человек больше болел и еще больше потреблял лекарств, так и детская индустрия направлена на то, чтобы ребенок становился все более беспомощным, больше нуждался в каких-то таких Поэтому соски, коляски, детское питание, мы ну, это все отбрасываем. Слинг, все. Что, что нужно ребенку? Слинг больше ничего не нужно, все остальное есть. Вот. Ну и свинка это, наверное, не столько ребенка, сколько мамы. Ну, вы же... ну ребенка ну, это... ну, выглядишь, что он с ним Ну, так это мама может его и так держать. Мама больше состоит, да, если ты же И в бассейне, да, на рукавник, ласты, очки. Это... <свист> Для маленьких Для педагога нужны очки, для ребенка не нужны. Для постарше нужны. Для, да. для постарше, конечно. Да, да. А да заставки заставки заставки. Заставки. Вот для ребенка, например, уже с трех лет, да. Я бы сказал, что с трех лет вот уже дальше. Да, там нужны очки, там нужны соревнования, там совсем другая история. Поэтому чуть-чуть позже. Сейчас пока про ранние... Итак, мы побуждаем ребенка двигаться, нажать на различные точки, с этим по полосками, водительничеством, гимнастикой, акваэробикой, массажиками, различными там, поливаниями, заныриваниями, прыжками с бортика. Да, вот, точно. И приходим к тому, что ребенок постепенно, постепенно от поддержку поддержки, переходит к самоподдержке, к самостраховке. Потом научается отпускать одну руку и потом отпускает две руки и позор. Вот это наша песня поддерживаю, да, в, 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 Мы сразу начала. это начинаем делать, сразу, как только мы обязательно, вот вы видите, занятие, в занятии будет вот этот элемент, и сразу, и, вот, просто мы настраиваемся на то, что чем дальше, тем больше он, он, он рассчитывает на себя вот это, чем, чем для этого нужно точно, чтобы люди держал голову. И чтобы были скоординированы две руки вот это важно важный момент. Так, двигательная активность. Плюс к этому прибав... мы прибавляем э, соматический интеллект. Соматический интеллект. Если ребенку что-то не нравится, он устал, э, он напряжен, он э, встревожен. Мы сразу его сюда, и вы знаете, что если что-то не так, то мы взялись по ребенка и покачали его, попрыгали, и все успокоился и доволен. И адаптивный интеллект, когда мы выводим ребенка за пределы. Каждое занятие в бассейне обязательно построено таким образом, чтобы еще и немножечко делать больше. Да? Немножечко каждый раз идти вперед. И эта задача, и эта задача не только педагога, не только инструктора, но скорее это задача родителей. И когда мы ведем занятия в бассейне, мы часто говорим, дорогие родители, вот если ваш ребенок, например, в прошлый раз нырнул два раза, то сегодня нырните три, а завтра четыре. Если сегодня ребенок прыгнул, например, вам на ручки, то завтра ручки поставьте ниже. Послезавтра уберите ручки, если прыгать воду и там сразу хотите, а потом сделать так, что он прыгает, ныряет, выплывает, и когда вы его берете. То есть каждый раз давайте ребенку сделать что-то еще больше, чем он сделал в прошлый раз. Это уже задача э, самого родителя. И, конечно, эта задача не такая, что у меня есть план, и я его держу, у меня прописано в этом плане. Это очень, конечно, ориентировано на конкретную сегодняшнюю ситуацию. Сегодня ребенок может быть суперактивным. Ему может быть очень классно сегодня, офигеть, а настроение, а завтра он будет расслабленным, ноющим, тогда мы, конечно, скидываемся всегда. Да. И этот принцип понимаем, мы как инструкторы и понимаем, и должны понимать родители. Смотри, вот у ребенок бассейн, да? То есть дошел до определенного уровня, и, например, э, перерыв там в месяц, ну ребенок заболел, э, там, кашель, то есть получается большой разрыв. С какого момента мы начинаем снова? Все заново, только по более ускоренной системе, да? Конечно. конечно. Да. Это очень и, хорошо. А то есть, если бы вдруг случилось Буквально, так, да. что бы перерыв плавание. Ну, или вдруг ребенок но почему-то ослаблен. сейчас он себя чувствует нехорошо. Это э, обязательно повод для того, чтобы снова вернуться к плавности, мягкости, медлительности и постепенности. Если вы чуть-чуть хотя бы усвоите эволюционную модель, вы поймете, что как только что-то не так... Если бы вдруг что-то было не так, нужно немедленно падать в самый начальный интеллект, то есть в утробное, в утробное состояние. Еще раз его характеристики: замедленность, мед, мягкость, Светло. нежность, комфорт, голос. Мне часто говорят, что у меня там трансовый голос. Я беру группу, вот садиться на группу, и у нас какой-то сложный тренинг. И я обязательно делаю вот так. Да, да, да. Я... я начинаю очень звучно мешать, никуда не спешу. Тем самым я даю я. людям вернуться в базовый интеллект и чувствовать в безопасности. Я начинаю, например, говорить так. Здравствуйте. Сегодня мы с вами посмотрим. На те чудесные возможности. Понятно, да? Зачем я это делаю? Я обзор я делаю, если буду обращаться. Так я это делаю ровно для того, чтобы активировать снова этот соматический интеллект, в котором есть безопасность. Безопасность. И если ребенку тревожно, сложно, нужно его в этот интеллект. Нужно дышать с ним. Надо говорить низким, грудным, красивым. У женщины такой красивый, этот грудной голос. Можно говорить а, человек, же, а, и а, занятием в бассейне, конечно, возвращать к первому, самому, самому первому действию движению. На а, называется это, по-научному называется это кумулятивный эффект. Кумулятивный эффект. когда пауза, снова начинать с самого начала. Представьте себе, что вы можете скататься на велосипеде, да? Ну так вот сначала вы возьмете велосипед, а потом вы, да? Потом вы, например, залезете, слезете, залезете, слезете. Потом вы попробуете толкнуть и чуть поехать. Потом вы начнете толкнуть педаль. И вот если у вас был долгий перерыв, и вы сразу сели велосипед и поехали, мышцы могут быть не готовы, вы быстро устанете но если вы сделаете 5 минут, делите того, что вы снова потрогали велосипед, снова сели, погрутились, у вас этот э, навык снова быстро очень выйдет, то, что называется, компьютер, в компьютере, в оперативном память загрузится, и вы будете без проблем И теперь то, что говорила Южа и говорила, по-моему, Лера, это о том, что мышцы могут учиться у мышц. И о том, как вообще дети учат. И отсюда будет понятно, что делать. Посмотрите на свое тело. Посмотрите, какое у вас тело. И посмотрите, какое тело у этих детей. Разве это одинаковые тела? Они невероятно отличаются. У ребенка очень узкие бедра по сравнению с взрослым человеком. Вот, девочка, вот девочка, смотрите, да? У нее никакой вот этой вот фигуры нет. Голова очень большая. Мышцы вообще не те, которые у нас. Наши мышцы готовы на то, чтобы мы сидели, на то, чтобы мы стояли, на то, чтобы мы держали свое тело, была осанка, чтобы как-то двигаться. У детей вообще не те мышцы. У них не, не так тяжесть тела, у них центр тяжести в другом месте, у нас центр тяжести здесь, у них вот тут центр тяжести. У них сердце центр тяжести детей, представляете? Это вообще удивительные существа. И когда я, например, думаю, что вот сейчас я покажу ребенку, как надо плавать, и ребенок это съест, опа, ничего не получится. Ребенок скажет, да ты что, с ума сошел? Если он так да, представьте, что ребенок может говорить он скажет, папа, ты что, сумасшедший? Посмотри на свое тело и на мое тело. Ты что? Ты что вообще сравниваешь? Это как если бы я сейчас увидел, например, эм, тигра, который там прыгает как-то. Я бы хотел прыгать как он. Да? Или тигр бы мне сказал сейчас, о, давай сейчас мы сейчас разгоняемся так, с этого там уступа на другую уступ я ему скажу, да ты что, тигр, с ума сошел, ты посмотри на свое тело.